Наш гість, віце-президент Української зернової асоціації Іван Мірошніченко. Поговоримо про реформи, необхідні вітчизняному агропромисловому комплексу. Пане Іване, доброго ранку. Добро Україна незабаром отримає про європейський парламент. Що це означає для України? Які реформи передусім ми можемо очікувати від нового парламенту саме для аграрної сфери? Ну розумієте, на сьогоднішній день ми чітко даємо себе чут, що реформи треба буде займатися в комплексі. Какие бы мы реформы не делали только для агропромышленного комплекса, да? если мы не проведем реформы, которые будут касаться инвестиционного климата, да? э -э стабильности законодательства, э -э связано для того, чтобы инвесторам было комфортно, то деньги не придут в инвестиции ни в сельское хозяйство, они не придут ни в какую-либо другую отрасль. Поэтому, э -э Реформы должны проводиться комплексно. Это связано и с судебной системой, и с системой налогообложения, и с упрощением разрешительных систем, и связано с реформами рынка земли. Ой, как раз земельное питание пытание. Потому что напевно, одна из таких, что наиболее цікавить, и инвесторов, в том числе. Ну, вы, наверное, знаете, да, что на сегодняшний день в сельское хозяйство является аграрно комплекс, является флагманом таким уже становится локомотивом развития экономики Украины. И, в принципе, имеет положительные тенденции. Главным образом, вопреки, да, не благодаря. Тем не менее, основной вопрос, который мог бы стимулировать дальнейшее развитие, да, такое революционное развитие, это вопрос земли. Очень многие пытаются этот вопрос обходить стороной. Да? О рынке земли непопулярно говорить. Многие политические силы боятся об этом говорить. Ну, наш как раз взгляд... через то, что это выкликает наибольшую заинтересованность на деле, самая земля. Да, я вам хочу сказать, что наш взгляд на то, что если мы не подготовим наших сегодня собственников земли, это украинцев, да, к цивилизованному и открытому рынку земли, то в принципе мы не добьемся значительного роста инвестиций в сельское хозяйство. Поэтому наша позиция в том, что земля должна иметь своего хозяина, украинца. Но рынок земли должен иметь место, то есть он должен, должен быть запущен. Но перед этим нужно подготовить наших украинцев, дать им возможность стать финансово сильными, финансово независимыми, развить свой, свой бизнес на своей земле, семейные фермы, мелкое производство, для того, чтобы могли открыть этот рынок уже для них. От є такі різні оцінки, але хочеться дізнатися вашу думку, наскільки вони збігаються з дійсністю. За різними оцінками близько третини земель призначення перебуває в тіні. Як вирішувати цю проблему, і чи цифри відповідають дійсності? Ну, по моєму міню, менше кількість земель знаходиться в тіні. Ну, от кількість землі, яка, скажімо так, на сьогоднішній день головним образом, это землі, які знаходяться в державній собственности, в державному використовуванні. они используются неэффективно. Поэтому эти земли э, мы должны предоставить возможность местным в рамках реформы самоуправления, да, передачи больше полномочий э, на местные уровни, мы должны эту землю и распоряжение этой землей также передать местным, э, местным органам власти, людям, которые проживают, то есть громадам, которые проживают в той или иной местности. И количество такой земли действительно очень большое. Есть несколько путей, что с этой землей можно делать. Можно применить э, такой вариант, как продавать права аренды mm -hmm. на эту землю, для того, чтобы пополнить бюджеты местные. Можна розсмотрити, то можна розчинувати, розтримати продажі, які високої Тобто Це питання на сьогодні можна піднімати. Можна, його можна розглядати і А, Як позначиться, ви сказали, що питання самоврядування також важливі місцеві громади. А як позначиться саме децентралізація країни і місцеві бюджети, інші принципи їх формування на аграрному секторі? Як зробити із цього користь і справді для звичайного селянина? Я би Больше концентрировался на тех вопросах, каким образом нам э, позволить сегодняшний день собственнику земли, это нашим гражданам, да, э, попытаться создать, вернуть способ жизни всего. Не акционально ну, зараз заработать можно. Ну вот смотрите, уже с 96-го года мы дали нашим людям право на собственность на землю. После этого мы им не дали ничего. У нас, крутись как можешь. Крутись как можешь. Мы не дали им ни, ни проектов, ни финансирования под эти проекты. Поэтому у нас, вы знаете, большая часть бизнеса структурируется на договорах аренды. Вот. Мы видим одну из главных задач. Да? Одну из главных задач – это дать возможность сегодняшний день украинцам, собственникам земли, развить и создать свой бизнес. Понимаете? И вот когда они будут свободны в принятии решений, будут иметь свои семейные фермы, станут финансово независимыми, Свободними, тоді ми можемо рит уже яринки землі. Ми сказали про бюджети і те, що міські бюджети місцеві повинні залишатися на місцях, все ж таки. А тоді виходить так, що саме ці маленькі бізнеси повинні також відшкодовувати і все залишатися в місцевих бюджетах. А тоді як допомог... зароботи бізнес на місці значительних улучшень фінансових з точки зору доходних статей там сіл посілків трудно буде чекати. С точки зрения передачи, допустим, земель государственных там, э, э, в управление и, соответственно, и бюджеты должны поступать в местные там, села и поселки, это, естественно, тоже нужно делать, чтобы землями, которые находятся на той или иной территории, принадлежат государству, распоряжались люди сами на месте. Естественно, бюджеты должны поступать. Месне там місце бюджет і питання про те, як розпоряджатися землею, говорить про те, що а, знову ж таки питання оренди проти викупу дуже складне. Начебто, коли земля не твоя, користуються так, що потім після них залишається просто бідна земля, на якій не можна нічого посадити. Як тут треба вирішити, так щоб з розрахунком на майбутнє? Ну я би так тоже не говорив. Все таки знаєте, компанії хазяйства холдинг разного розміру, да? Они все-таки имеют долгосрочные и среднесрочные договоры аренды. И они также заинтересованы в том, чтобы получать высокие, высокую эффективность, урожайность. Поэтому применяют и работают над улучшением да, своих технологий. Поэтому я бы так не говорил, что везде потребительское отношение к земле. На самом деле роль, роль таких компаний нужно тоже недооценивать. Поэтому Украина вышла на одни из лидирующих позиций да, по экспорту и производству сельхозпродукции. В то же самое время, конечно же, нужно понимать, что э, хочу опять вернуться да, к мелкому и среднему mm -hmm. производству. То есть мы должны дать людям возможность реализовать свои права, свои возможности, да? тем самым они создадут не только увеличат производство, но еще создадут конкуренцию. Здорову конкуренцію компаніям, які сьогодні працюють в рамках арінди, якраз про конкуренцію, незважаючи, от у нас сьогодні рекордний врожай. Це навіть якщо відмінусувати Крим і Донбас, все одно величезні суми. Як зробити таким чином, щоб ці рекорди не відобразилися погано на самих сільгосп Адже де великі ціни, де велика кількість виробництва і і справді такі рекорди досить низькі ціни. Как будут? Ну, понимаете, волшебства не будет. На самом деле мы работаем в рамках мировой экономики, у нас цены абсолютно мировые. Единственный способ улучшить, еще раз говорю, доходность, прибыльность, эффективность, она отражается по цепочке там, и на цене аренды, и на цене земли в будущем. Да? Это, естественно, улучшать, улучшать эффективность самопроизводства. Это нужно получать больше урожая, больше производить продукции, естественно, выходить на другие рынки. Мы не должны забывать, у нас ряд инструментов вообще отсутствует на сегодняшний день. Например, элементы хеджирования, да, и работы на мировых биржах отсутствуют для наших товаропроизводителей. И я а скажу, они будут доступны года. Это зависит от регулирования, которое будет принимать правительство. На самом деле нужно принять, изменить несколько законодательных актов, да, даже поставляем кабинета министрам и позволить нашим товаропроизводителям хеджировать свои ценовые риски, да, вот эти все колебания цены на мировых биржах. Ці документи готові, просто їх ніхто не хоче приймати. А Это можливо, очень? знову ж таки, повертаючись, ми всі зараз живемо у полі виборів і результатів, хоча б попередніх. Можливо, новий склад парламенту таки буде зацікавлений в тому, щоб працювати з тими документами, про які ви говорите? Ви розумієте, такі рішення треба давно було вже прийняти. Это касается, кстати, не только товарных рынков, да, это касается и валютных рынков. На сегодняшний день, вы знаете, у нас нет форвардного рынка даже по, по курсу гривны-доллар, гривна-евро, гривна да? э, что мешает очень многим участникам рынка, импортерам, экспортерам тоже хеджировать свои риски. Да? Какие будут курсы, мы, mm -hmm. мы, не, мы не понимаем. Э, хотя э, хотел бы вам привести пример, что существует межбанковый, межбанковый рынок гривны против доллара или против евро в Лондоне. У нас его нет, а в мире он существует. Да? То есть эта потребность, если она есть, она закрывается в другой способ. Скажу еще другую вещь. Если этот парламент и новое правительство не будут проводить реформы, и времени на ожидание очень мало, вы знаете, какая ситуация в экономике, знаете, какая ситуация в стране, за... и в стране, в стране и у нас за... война, поэтому времени на, на какие-то оттяжки, да, анализы практически не нужно брать и принимать. Ті закони, які ну, необхідні. Ну, в принципі, кажуть, що досить потужне аграрне лобі формується у новому парламенті. Як вважаєте, це може бути використано на користь власне виробників, а не якихось окремих я маю на увазі загалом галузі, а не якихось окремих а, представників конкретних компаній? Ну, во-первых, в цьому парламенті дійсно буде більш сильне аграрне лобі. Я скажу, більш професіональні люди прийдуть. Реформи повинні касатися головним образом. самой сферы агропромышленной, да, и лично, допустим, мы будем уделять особое внимание э, на защиту прав и интересов э, самих людей, проживающих э, в сельской местности, это раз, и второе, э, то, что я уже говорил, мы должны предоставить им, в конце концов, возможность и право реализовать себя как собственники земли, чернозема, который им принадлежит, понимаете? Вот, Если вернуться, хотел бы еще отметить, с точки зрения эффективности и, и, и улучшения скажем так, прибыльности, да, сельхозпроизводства. У нас очень еще до сих пор высокие расходы на логистические всякие вещи, да. У нас есть ненужные сертификации, у нас есть дополнительные расходы, связанные там по работе с разными инспекциями, с, угу. с транспортом, это не важно, это водный транспорт или это транспорт. Тому всі ці речі, я вам скажу для порівняння, у нас 35-40% від мирової ціни составляють э, даного роду логістичні розходи. В Європі це 20-25%. Тобто, Поэтому... є ще поле, на якому конечно, можна конечно, працювати. Конечно. Що ж, дякую, пане Іване, що сьогодні до нас зранку завітали. Сподіваюся, що просування буде все ж таки на краще. Ми цього чекаємо кожного дня. Не звісно, бажаю мирного неба над головою. Спасибо. Сьогодні це актуально. Взаємно, дякую. большое.